А вот 7000 лет Святой горы. Некоторые говорили, что здесь закапывали тело. Вот. Посмотрите, как это выглядит отсюда мощно, друзья. Сам Йозеф Геббельс выступал перед своими поклонниками. Посмотрите, как это выглядит. Шахта шириной 3,5 и глубиной 56 метров. Сегодня я покажу вам одно из самых загадочных мест в Германии. Мы находимся на горе Хайлигенберг. Это место, где веками переплетались судьбы кельтов, римлян и монахов. Здесь я покажу вам древние руины монастыря XI века, огромный амфитеатр эпохи Третьего рейха и самое пугающее – бездонную языческую яму, в которую люди боялись смотреть тысячи лет. Сегодня мы пройдем по следам забытых легенд и реальных архивов. Погнали! Одно могу сказать точно. Кто тут не бывал, заблудиться очень легко. На раз. И причем очень крутой подъем. Нужна хорошая обувь. И немного кондиции. Хотя немного больше, да. Вот. Идемте. Наверное, туда. Посмотрите, вид от дерева. Вау. Кто любит природу, это просто рай. Это просто что-то, друзья. Давайте пойду подниматься один. Как подойду поближе, так как там очень много всего есть снимать. Блин, я когда читал, я в шоке был там. Какая-то дыра в земле. Блин, с такой историей жутковатой. Даже Виктор Гюго писал. Он же был здесь, на этом месте. Это французский писатель. Я его процитирую чуть позже. Да, друзья. Очень такое место. По крайней мере, загадочное, мистическое. Но мы пока еще не дошли. Поэтому идемте дальше. Фу. Поднялся еще выше. Тут такие знаки. Вот. Святая гора будет туда. Надо еще подниматься. Хотя я очень высоко. И вот смотрите, из перчатки кто-то ставил здесь. Какой-то умник. Ха. Ладно, нет отдыха, дорогие друзья. Пашем дальше.
Знаете ли вы, что за 600 лет до нашей эры здесь уже кипела жизнь? Кельты из племени Гельветов превратили эту гору в неприступную крепость. Они возвели 2 кольца стен, Хайлигенберг-Вол. Археологи нашли здесь 1000 артефактов. Но самое странное – это ритуальные захоронения. Кельты верили, что эта гора – это мост между мирами. Имена вождей стерты временем, но их энергия до сих пор пульсирует в этих камнях. Здесь немного ветер усиливается. Но вот видите, там крепость. Сейчас приближимся. Это, дорогие друзья, очень такое известное место. Я надеюсь, там много публики не будет, пока я вам не покажу все. Ну это да, это такое местечко, блин. Причем и сзади вот получается. Идем. Фу. Всегда мимоходом, блин. Не как люди, а как... Фу, блин. Опа. Вот оно. Одно из всех тех мест, которые мы сегодня будем посещать, если удастся. Итак, дорогие друзья, уважаемые зрители канала, здесь открыто. Фу. Вот это да. Нет, это не Рим. В 1934 году гора стала инструментом самой мощной пропаганды в истории. По личному приказу Йозефа Геббельса архитектор Герман Алькер построил Тингштетте, гигантский амфитеатр. Но есть факт, который стараются не афишировать. Трибуны возводили из камней, украденных из древних святынь, буквально на костях предков. 40 000 факелов, идеальная акустика и ритуалы, призванные пробудить древний германский дух. Это место было создано, чтобы подавлять волю и вызывать тени прошлого. Вот это да. Посмотрите, вид. Вау, вау, у меня слов нет, друзья. Я не знаю, как камера передает это, но это просто идеально. Красиво, мощно и великолепно смотрится. Не говорю предназначение, которое было для этого места. Это меня не интересует. Просто посмотреть, это просто огонь. Архитектор этого места Герман Алькер создал его так, чтобы акустика была совершенной. Даже шепот на сцене слышен на самых верхних рядах. Но есть один факт, который скрываю. При строительстве в 1934 году рабочие натыкались на древние кости и черепа. Они буквально строили трибуны на костях тех, кто поклонялся горе за 1000 лет до них. Это место энергетический вампир. Оно питается эмоциями толпы. Посмотрите, как это выглядит. Просто слов нет.
мощно, пространно. Я просто в шоке, друзья. Вон там парень поднимается вот по этим ступенькам. Их здесь очень много. Фу. Хотел немножко передать вам эту атмосферу отсюда, так как выглядит это, дорогие друзья, очень даже интересно и мощно. Посмотрите только. Вот отсюда они вещали, там где этот круг. Наверное. А там была публика. А вы знали, что в Тингштете архитектура работает против законов природы? Исследователи паранормальных явлений часто фиксируют здесь зону мертвой тишины. В определенных точках амфитеатра звук не просто затихает, он исчезает. Говорят, что нацисты использовали это, чтобы создать эффект голоса из ниоткуда, который внушал ужас и благовение перед вождем. И да, как вы знаете, это место было открыто лично Йозефом Геббельсом для Третьего рейха. Тингштете был инструментом пропаганды. Однако триумф был недолгим. Из-за развития радио и телевидения такие огромные площадки под открытым небом быстро потеряли свою актуальность для пропаганды. В время войны амфитеатр начал приходить в запустение. Сегодня Тингштет – это памятник архитектуры, который природа медленно забирает обратно. Здесь больше не слышны марши, только эхо шагов редких туристов. Но когда вы стоите в центре этой каменной чаши, вы кожей чувствуете тяжесть истории. Это место напоминает нам о том, как архитектура может быть использована для управления сознанием масс. Я давно еще хотел здесь подняться, но как-то не получалось. Сейчас стою вот так. Но очень скользко и опасно. Что хочу сказать с этого исторического места. По крайней мере, сейчас выглядит намного лучше, намного спокойнее. Я вам передаю привет, дорогие друзья. Обязательно поставьте лайк, пишите комментарии, как вам впечатление, как вам это место здесь. Так как совсем скоро еще много роликов будет на канале. С нами постоянно интересные места. Самые интересные места, которые можете увидеть в Германии, это только с нами, дорогие друзья. Я не преувеличиваю. У нас уже более 478 городов, 30 пещер и очень много заброшенных городов, заброшенных зданий. Некоторые уже закрыты на другом канале. Но обо всем по порядку, с документальными фильмами. Все у нас будет совсем скоро и не только на YouTube каналах. Но амфитеатр – это лишь вершина айсберга. Настоящие тайны Хайлигенберга спрятаны глубже. Всего в нескольких сотнях метров от этого величия находится Хайденлох.
Безначая история гораздо мрачнее и древнее любого нацистского камня. Что на самом деле искали здесь оккультисты СС, мы посмотрим и отправляемся туда. Шахта шириной 3,5 и глубиной 56 метров. Но она сейчас, наверное, прикрыта решеточкой. Блин, я что-то почему-то... Или я устал, или что-то такое, блин. Здесь что-то для света. Она просто... Блин, у меня мурашки, я не могу, блин. Посмотрите, это. Как это раньше выглядело, друзья. Жутко и страшно. И, наконец, Хайденлох, языческая яма, самый темный шрам на лице горы, глубина 55 метров. Это высота 18-этажного дома, вырубленного в монолитной скале. Зачем? Ученые говорят колодец, но архивы 19 века упоминают странные ниши и тоннели, ведущие в никуда. Легенда о белой даме, охраняющей дно ямы, живет здесь веками. Местные знают, если бросить камень в Хайденлох и не услышать звук удара, значит портал открыт, и бездна смотрит прямо на тебя. Местная легенда, задокументированная еще в 19 веке, гласит о белой даме Хайлигенберга. Говорят, это дух женщины, которую сбросили в Хайденлох за колдовство. Свидетели утверждают, что в туманные ночи у края ямы можно услышать женский плач, а на дне иногда виден слабый белый свет, хотя там нет ни одного единого источника жизни. Фотоловушка в этом районе часто выходит из строя без причин. Многие пытались использовать в качестве колодца, но преуспели, друзья, как я и говорил. Воды было мало, при этом скважина часто забивалась и требовала чистки. Некоторые утверждают, что это появилось гораздо раньше. В конце концов, на это указывает само название, которое с немецкого означает «языческая дыра». Ой, блин. Она глубокая, страшная. А по одной из теорий использовалась еще кельтами в качестве ямы для жертвоприношения. А в кельтской культуре такие ямы символизировали переход от жизни в иной подземный мир. Она очень глубокая, дорогие друзья, я вижу сюда 56 метров, говорю. Мне немножко больше, виднее, чем на камере. Но это жутко выглядит. И как говорил Виктор Гюго, когда здесь проходил, в этот момент я слышу низкий, слабый голос позади меня, произносящий слово «Хайденлох». Оборачиваюсь, на версковом лугу никого. Дуновение ветра и свет луны. И больше ничего. Вот так сам Виктор Гюго вспоминал о событиях 840 года, когда он ночью случайно, совсем случайно, оказался неподалеку от этого места. Кто-то, наверное, отмахнется, мол, богатое воображение у писателя было. Однако это вовсе не единственное упоминание Хайденлоха. Именно этого места и колодца. В связи со сверхъестественными явлениями. У меня, друзья, просто мурашки по коже. Я не знаю. Я вам это не могу передать словами. Тут кто-то даже успел и символы свои нарисовать.
Я надеюсь, что вы оцените, дорогие друзья, мой труд и путь своим положительным комментарием, лайком и подпиской на канал. Обязательно ставим колокольчик. И обязательно увидимся с какого-нибудь очень интересного места. А это Белоязычья дыра или Хайденлох. Страшная сказка на ночь. Мы оставляем бездну Хайденлох позади, но тьма не отпускает нас. Всего в нескольких шагах от этой загадочной ямы возвышаются стены, которые должны были принести свет на эту гору. Перед нами монастырь святого Михаила. Ну тут кирпич очень старый. Это точно. Блин, тут еще что-то исписано. Наверное, еще с тех времен, блин. Ничего себе. Вот это находки, блин. Вау. Сейчас можно включить лампу. Так как мы уже на вершине. Кто-то замок там поставил. Фу. Чувствую себя как дома. Вон там весь город на ладони. Вот просто сюда. Вон там весь Гайдельберг. Вон река Некар. Отсюда не совсем как-то видно вам с камеры. Вот. И посмотрите вот, как это выглядит все. Средневековье принесло сюда кресты, но не принесло покой. Монастырь святого Михаила, основанный в 1023 году аббатом Регинбальдом, скрывает мрачную хронику. В 1503 году колокольная монастыря рухнула без видимой причины, похоронив под собой последних 3 монахов. С тех пор это место официально считается заброшенным, однако в архивах Гайдельберга сохранились записи. Десятилетиями после катастрофы люди видели странные огни в пустых глазницах руин. Что за силы мешают душам этих монахов обрести покой? Главная легенда монастыря – это не миф, а событие, зафиксированное в хрониках 1503 года. Представьте, глубокая ночь, монахи молятся в Северной башне. Внезапно, без всякого предупреждения, массивная конструкция рушится. 3 монахов оказались замурованы в подземелье под тоннами камня. Местные хроники и рассказы жителей того времени описывают ужас. Из-под земли 3 дня были слышны стоны и приглушенные молитвы. Но камни были настолько огромными, что спасти их было невозможно. С тех пор в народе говорят, что гора Хайлигенберг потребовала человеческую жертву за то, что церковь была построена на месте древнего языческого святилища. Монастырь так и не оправился от этого проклятия. Я не знаю, какая по очереди, может 5-я.
Evo, посмотрите здесь, как это выглядит. И все это сохранилось, никто это не рушит. Ну, где-то вход есть. Кто знает, где вход, пишите в комментариях, вернемся вместе. Или откроем шахту. Откроем, дорогие друзья, шахту, посмотрим, да? Было бы интересно там. И там заходишь везде туннели вот под этим замком. Представьте себе вот такую картину. Там свечки, там романтика. Такая старая. Вот. Это у нас 1928. 1928 год. Самая темная глава истории монастыря началась в 1934 году, когда Гитлер приказал построить амфитеатр в Тингштетте прямо по соседству. Нацистские инженеры поступили цинично. Согласно архивным документам, они использовали тесаный камень из стен монастыря Святого Михаила для строительства своих трибун. Они не просто строили стадион, они разрушали христианскую святыню, чтобы напитать своей идеологией камни, омитые молитвами. Местные старожилы до сих пор говорят, что это осквернение пробудило старые тени горы. Именно поэтому в этих руинах даже днем чувствуется холод, который не имеет отношения к погоде. Шой, блин. Ну, по-моему, мы все обошли, посмотрели. Давайте видим там просто со стороны. Вот. Посмотрим, что там с внешней стороны есть. Может быть, что-то интересное. Я обожаю такие места. Не знаю, как вам, друзья, но я вообще вот, когда гуляю по таким местам, возвращаюсь в те времена, вот, когда все это здесь было так. Фу. Хотя мы тогда с вами не существовали. Для чего такое маленькая такая арка? Вот. Это еще один момент, который говорит, что там под низом еще что-то есть. Не может быть арка такая маленькая вот. Да, здесь загадок очень много, дорогие друзья. Вот, если остановиться и все посмотреть, вот как видите, земля неровная, а здесь как-то все так интересненько. Давайте потихонечку попрощаемся с этим местом, так как мне надо ехать на съемки другие. Вот. Я надеюсь, вам понравилось это место. Надеюсь, передал вам немного вот эту атмосферу древнюю. Вот эти руины замка или монастыря. Сначала были там кельтские какие-то руины, потом римские, потом монастырь Святого Михаила. Ну, всего, как говорится, понемножку. Поэтому обязательно пишите, на что вас напоминает, дорогие друзья, это. Мы покидаем руины монастыря Святого Михаила, но чувство, что за нами наблюдают, не исчезает. Архивы могут объяснить даты, количество камней, но они бессильны перед тишиной этого места. Говорят, что те трое монахов, оставшиеся под обломками башни в 1503 году, до сих пор охраняют эти стены, и что камни, украденные нацистами для своего амфитеатра, принесли с собой лишь проклятие и пустоту. Здесь, на Хайлигенберге, граница между миром живых и тем, что скрыто под землей, истончается. И когда солнце заходит за руины, гора начинает дышать. Помните, некоторые двери в истории лучше оставлять закрытыми, потому что тьма, она
никогда не забывает дорогу домой. Берегите себя и не оборачивайтесь.